산업선교사의 체험 그리고 정복자 이런 제목으로 함께 말씀을 나누려고 합니다. Сегодняшняя тема послания «Опыт бизнес-миссионера. Завоеватель». 유대인들은 사실은 그 본인들 스스로는 하나님을 참 잘 섬긴다라고 생각하고 섬겼죠. Иудеи, на самом деле, они сами лично думали, что они правильно поклоняются Богу. 그러나 역사는 이상하게도 이스라엘은 많은 고난을 받았습니다. Но в истории Израиля, если посмотреть, они получили много бедствий. 그런데 또 성경을 보면은 하나님은 그 고난을 어떤 연단의 의미로도 줬지만 또 징계의 목적으로도 준 걸 볼 수 있어요. Но если посмотреть Библию, Господь дал специальные такие бедствия, но есть даже у Бога был план, почему Он дал. 왜냐하면 그들은 복음을 하는 민족임에도 불구하고 복음의 내용을 잘 파악을 못했기 때문에 그렇습니다. Потому что это было тем народом, которые вначале первыми получили Евангелие, но они неправильно приняли его. 그래서 예수님이 왔을 때 예수님을 이해를 못하고 그들은 거부했던 거죠. Поэтому, когда Иисус пришел к ним, они не смогли поверить в Него и отвергли. 그러니까 하나님이 원하는 것이 있는데 그걸 이들이 이해를 못한 거예요. Есть то, что Бог хочет, но они не поняли это. 하나님이 원하는 거에 관심이 없고 자기들이 원하는 거에 너무 마음과 생각이 완전히 거기에 집중돼 버렸어요. И у них был только интерес не к Божьему, а только к своему. 그러니까 하나님과 자신들의 그 소원 또 방향 내용이 서로 안 맞아 버린 거죠. И поэтому Божий план и ихний план, они не совпадали. 그래서 유대인이 열심히 살았지만 결과적으로는 사단이 원하는 것을 하는 그야말로 네피림의 심부름을 하다가 그들은 고난을 당한 겁니다. В конце концов, иудеи вначале жили так, но в конце концов они пока делали движение исполины. 뭐 최근에 이제 우리 그 목사님들이 이스라엘에 가서 복음을 많이 전하는 분들이 좀 많거든요. И вот с недавних времен очень много пасторов с нашей страны, которые ездили на миссионерство в Израиль. 뭐 저는 이제 아직 그쪽 선교하고 있는 목사님들하고는 그 현장 가지고 연결이 안 돼 가지고 해본 적은 없는데 이제 제가 이제 듣습니다. 이스라엘 선교하는 이야기를 들어보면 놀랍게도 지금 복음을 알아듣는 분들이 막 나오기 시작하는 거예요. И через пасторов некоторые, которые служат там, я слушаю то, что сейчас именно они начинают осознавать об Евангелии. 그러니까 그분들이 지금 복음을 들으면서 느끼는 게 뭐냐면 아 정말 예수가 그리스도인데 왜 우리는 이걸 몰랐지? 이런 경우가 지금 막 일어난다는 거죠. Слушая Евангелие, сейчас такие случаи, что они говорят, почему мы до этого не знали, что Иисус есть Христос. 자, 그러려면 우리가 왜 그러면 복음이 잘 안 들릴까? 이유가 있습니다. Есть причина, почему Евангелие не доходит. 그 원인을 잘 알아야 되겠죠. 첫째, 세상 소리에 너무 우리 귀가 많이 노출돼 있어요. И нужно знать причину. В этом миру мы находимся много. 여러분 세상 사람들 얘기 들어보면요, 자꾸 육신적인 거 가지고 복을 받았네, 안 받았네, 성공했네, 아닌데. 그 얘기를 너무 많이 듣거든요. И слушая мирские слова, мы очень много слушаем, добился ли ты успеха или еще что-то. 그럼 자신도 모르게요. 그 영적인 가치는 사라지고 육신적인 것만 계속 거기 집중하게 된다는 거죠. И вот у человека он теряет духовную ценность и начинает сконцентрироваться только на плотском. 그 여러분 세상 사람들 소리 듣다 보면요, 자꾸 초조해지고 불안해지고 염려 걱정에 확 빠져버립니다. Если вы будете постоянно слушать мирские слова, вы будете впадать в беспокойствие. 그래서 이 세상 소리를 하나님의 음성, 세상 소리보다는 하나님의 음성을 듣는 쪽으로 우리가 집중할 수 있어야 돼요. И мы должны уметь сконцентрироваться именно к Божьему слову, а не мирским словам. 여호수아 6장 1절부터 21절을 보면요, 세상 소리를 7일 동안 이스라엘 백성이 안 들었거든요. 딱 차단하고 침묵하라 그랬어요. 듣지 말고 이런 게 나와요. И в Исаиновении говорится в 6 главе с 1 по 27 стих, что Господь приказал, чтобы в течение 7 дней не слушать мирские слова. 어떤 일이 일어나냐면 여리고 성이 무너지는 일이 일어났어요. Что произошло? Ерихонская стена разрушилась. 자, 한번 우리 적용해 봅시다. И давайте мы тоже испытаем. 여러분 이번 일주일 동안 세상 소리 딱 끊고 한번 하나님의 말씀만 계속 집중해봐요. 아마 여러분 인생의 여리고성이 무너질 겁니다. И попробуйте в течение недели не слушать мирские слова, а сконцентрироваться только на Божьем Слове. Наверное, в вашей жизни Ерихонская стена разрушится. 하여튼 일단은 드라마부터 끊으세요. И с самого начала уберите эти фильмы. 그 말도 안 되는 드라마 보고 앉아서 침 흘리고 있으면 인생 잘 안 됩니다. И в жизни ничего не получится, если вы будете упускать время, смотря за 요즘 фильмом. 드라마는 우리나라 속된 말로 귀신 신나라 까먹는 소리로만 다 돼 있어요. И в нашей 귀신의 стране 소리로 다 돼 있어요. вот эти сериалы корейские, все про бесов. 뭐 귀신이 돌아왔네, 뭐 어떤 뭐 하여튼 무당 요즘 뭐 무당이 또 아주 주인공이 되고 난리 법석이더라고요.
보지 마세요. И с недавних времен такие сериалы в нашей стране пошли, там что, 무슨 шаманы в главных ролях играют. 성공하기니 뭐 어떤 이런 거 듣지 마세요. Или там добиться успеха, не слушайте, это ничего. 그거 들어봐야 성공 못해요. Даже если вы будете слушать, вы не добьетесь успеха. 어떻게 키우면 뭐 자녀가 성공하니 그거 그렇게 안 됩니다. 그런 식으로. И смотря на фильмы, будете также расти своего ребенка, ничего не выйдет. 하나님의 음성을 집중해 보세요. Попробуйте сконцентрированно услышать Божий голос. 그러면 마음이 나도 모르게 뭔가 달라질 겁니다. И сам того не осознавая, мое сердце будет меняться. 그럼 나도 모르게요. 정말 중요한 게 보일 겁니다. И сам даже не понимая, я начинаю видеть важное. 그리고 뭔가 막 내가 이건 내가 그동안 기도 못했구나. 이걸 정말 내가 모르고 있었구나. 이런 것들이 깨달아질 겁니다. И вы начинаете уже осознавать то, что, оказывается, я не молился. 또 하나는 세상의 성공자들을 잘 보라는 거예요. Но еще, говорится, нужно увидеть в этом мире тех людей, которые добились 세상에서 успеха. 돈 좀 벌었다, 성공했다, 똑똑했던 사람들 잘 보셔야 돼요. Вы должны хорошо уметь увидеть людей, которые в этом миру добились успеха. 그들이 얼마나 영적 문제 많은지를, Насколько у них много духовных проблем. 그들이 얼마나 많은 시달리고 있는지를 보셔야 돼요. Вы должны видеть, насколько они сейчас находятся в колебании. 왜 하나님은 지금 우리에게 이 복음을 최고의 선물이라고 하는지를 발견하게 될 겁니다. И вы будете выявлять, почему Бог нам дал как наилучший подарок Евангелие. 그럼 우리도 모르게요. 내가 집중해야 될 대상이 집중하는 방법이 바뀔 겁니다. И сам даже не понимаю, у меня мой способ сконцентрирования поменяется. 사람들이 말한 거 그게 거의 집중돼 있어요. В основном люди слушают только мирские слова. 막 그런 거에 들으면 막 거기에 나도 모르게 마음이 막 쏠리고 그 집중이 바뀌어야 돼요. Но ваша вот эта концентрация должна поменяться. 하나님의 소원에 내 마음이 집중돼야 됩니다. Мое сердце должно сконцентрироваться на Божьем желании. 하나님의 소원이 뭐예요? А Божье желание на какое? 복음과 전도와 제자 살리는 일이에요. 그거에 내 마음이 딱 집중돼야 돼요. Божье желание – это проповедование, миссионерство и ученик, и мое сердце должно быть таким же. 한번 여러분 스스로에게 한번 점검해 보세요. 난 어디에 집중하고 사나 지금? И проверьте сейчас себя, где я сейчас сконцентрирован и как живу. 지금 내가 생각하고 있는 그게 나라니까요. И то, что я сейчас о чем думаю, это и есть я. 여러분 고민하고 있는 그게 여러분이에요. О чем вы сейчас переживаете, это являетесь вы. 여러분이 막 기뻐하고 슬퍼하고 있는 그 내용을 가지고 있는 그게 나랍니다. Радость или печаль, которую вы имеете, это и есть вы. 뭐 때문에 행복하고 뭐 때문에 기쁩니까? Из-за чего я счастлив и из-за чего я несчастлив. 내가 뭐 때문에 걱정되고 뭐 때문에 행복합니까? 그게 나라니까요. Из-за чего я переживаю, из-за чего я рад, и это и есть я. 그게 하나님의 소원 때문에 그렇다. 그 사람은 축복된 사람이에요. Если это из-за Божьего желания, то это человек благословенный. 근데 하나님의 소원과 아무 상관없이 그냥 내 생각에 의해서 기쁘고 슬프고 즐겁고 그거 굉장히 큰 문제 옵니다. А не имея с Богом никакой разницы, человек находится в печали, в радости, то к нему придут большие проблемы. 아니 세상 일이 잘 돼가지고 기쁘면 그게 한편으로는 축하할 일이지만요, 그거 계속 기뻐할 일도 아닙니다. Конечно, если в миру у него будет все хорошо получаться, да, можно радоваться, но это не будет всегда. 사람이라는 게 너무 기대가 크면 실망도 크다고 그 너무 기뻐하던 일이 나중에 잘 안 되면 어떡할 거예요? Человек говорит сам, что чем больше надежд, упования, тем больше разочарования. 애지중지하고 그렇게 기대했던 일이 잘 안 되면 어떡할 겁니까? А что будет, если то, что вы так надеялись на что-то, не получится? 인생을 올인해 놨던 것이 그게 나중에 잘못되면 어떡할 겁니까? А что будет, вы вот сделали в вашей жизни ва-банк и ничего не получилось? 그러다 보면요, 예수님 비유가 딱 맞아요. 모래 위에 지은 집이 무너질 땐 그 충격이 더 크다고. И это одно и то же, как Иисус сказал притчу, дом, который построен на песке, в конце концов разрушится. 복음이 아닌데 세워진 성공, 복음이 아닌 곳에 있는 뭐 어떤 세상적인 야망 이런 것들은요, 될 때는 기분 좋을지 모르지만 이게 무너질 때는 더 심각한 문제가 오는 거예요. И успехи и амбиции, которые без Евангелия, когда она разрушится, принесут большие проблемы. 그래서 어디에 내 마음과 중심이 집중돼야 되는가 빨리 우리가 점검해야 됩니다. И мы должны быстро проверить, куда же мы должны сконцентрироваться. 하나님의 소원과 내 소원이 맞아야 돼요. Нужно, чтобы Божье желание и мое желание совпадало. 그래서 오늘 오전에 드렸던 서론에 있던 5가지를 한번 점검해 보세요. И то, что я сегодня утром в втором послании говорил о 5 пунктах, попробуйте подумать. 난 오직 복음인가?
говорю ли я только Евангелие? 난 오직 말씀인가? Есть ли у меня только Божье Слово? 난 오직 전도 성경가? Являюсь ли я только проповедованием 나는 мессианства? 오직 제자인가? Являюсь ли я учеником? 나는 오직 후대인가? Являюсь ли я потомком? 거기에 내 마음이 얼만큼 집중되어 있는가 생각해 보셔야 돼요. Попробуйте подумать, насколько вы сконцентрированы в этом. 그리고 이 시대의 전도 운동의 방향을 여러분이 기억하셔야 돼요. И вы должны запомнить направление движения проповедания 말 в этой эпохе. 그대로 237 치유 서밋이 우리가 가야 할 방향입니다. Наше направление это идти 207 стран, исцеления 이거 и 생각 сами. 없이 사는 사람들 많거든요. Очень много людей, которые живут без этих мыслей. 생각해 보세요. 237 치유 서밋이 이 시대의 우리의 방향인데 이거 생각 없이 사는 사람이 있다니까. И попробуйте потом, наше направление в этой жизни это 207, исцеление и саммит, но есть люди, которые живут без этого. 누가 말해줘야 그때서 그러냐 그러고 또 잊어버리고 그런 사람들이 많거든요. Очень много людей, которые, когда им ты напоминаешь, они помнят, если нет, то они не помнят. 그 사람은요 방향 없이 인생 사는 사람과 같아요. Это один и тот же человек, который живет без направления своей жизни. 아무 생각 없이 사는 사람하고 같다니까요. Такой же человек, который живет без никаких мыслей. 생각은 하겠죠. 뭐 애들 키우고 뭐 하고 이런 건 생각이지만 사실 하나님이 볼 때는 아무 생각 없는 사람이에요. Конечно, он будет задумываться о своей семье, детей, но в глазах Бога это не так. 딱 다민족 237 5천 종족 그다음에 치유 섬실을 놓고서 생각하면요 모든 것이 거기로 통해야 됩니다. 모든 게 그 방향으로 가야 돼요. И все ваши направления должны находиться именно среди иностранцев и 쉽게 исцеления. 얘기하면 우리 자녀의 미래, 직장, 직업 이것을 거기에 두고 생각해 보셔야 돼요. Другими словами, будущее наших детей, их работа, сфера должна находиться в этой направлении. 이 자녀가 앞으로 237 5천 종족과 무슨 관련이 있으며 치유 서밋과 어떤 관련이 있으며 살 건가 이거 연결을 거기다 놓고 바라봐야 돼요. И вы должны смотреть такими глазами, какое в будущем отношение имеет мой ребенок. 우리가 돈 버는 이유 거기에 방향 놓고 살아야 돼요. Причина, почему мы копим деньги из-за этого направления. 우리 인생 그거 하다 가야 돼요. И наша жизнь, мы должны, делая это, уйти. 그 방향 놓치면 사실은 의미 없이 인생 살다 가는 겁니다. А если упустить это направление, то мы проживем жизнь без никакого смысла. 그 시대에 안 맞는 것을 하면 안 되죠. И нельзя делать то, что не совпадает с этой эпохой. 지금 시대는 이제 4차 산업, 5차 산업 막 가는데 지금 1차 산업 놓고 딱 그거 해야지 하면요. 이제 인생이 도태되는 거잖아요. И сейчас уже четвертое, пятое поколение бизнеса. Если мы будем хвататься за первое поколение, ничего не выйдет. 그러니까 지구 시간표하고 안 맞으면 이제 화성으로 가야 됩니다. А если расписание не будет совпадать с этим миром, нам нужно покинуть эту землю, получается. 하나님의 시간표와 우리 맞아야 돼요. Нужно, чтобы с Божьим расписанием совпадало. 자, 그래서 이제 우리가 왜 이 축복이어야 하는가를 좀 생각해 봅시다. И нам нужно задуматься, почему это благословение. 우리가 이 세상에 흑암 산업 있잖아요. 이 사단이 붙잡고 있는 이거 완전 바꿔야 됩니다. И так как бизнес тьмы сатана захватил этот мир, нам нужно изменить это полностью. 흑암 산업의 특징은 크게 두 가지예요. Есть два особенности бизнеса тьмы. 철저하게 나 우리 중심이에요. Это говорится центр себя и нас. 지금 전쟁하는 사람들 보세요. 다 나 우리 국가. 민족주의. 지금 21세기 가장 큰 문제는 민족주의의 등장이에요. И посмотрите сейчас на людей, которые воюют в 21 веке. Сейчас они воюют из-за своего народа. 제일 무서운 단어가 우리 민족입니다. 우리 민족. Самое опасное слово это мой народ. 우리 민족만. 그게 옛날에 나치가 했던 거 아닙니까? Люди говорят только вот мой 일본도 사실 그 자기 민족의 우월주의 때문에 막 쳐들어간 거 아닙니까? И из-за этого они хотят завоевывать другие. 지금 다시 그게 부활하고 있어요. И сейчас это все опять повторяется. 전부 다 우리 민족 나 이거밖에 몰라요. И в основном все люди не знают никого, кроме себя и нас. 또 나하고 안 맞는 사람도 다 죽이는 거예요, 그냥. А людей, которые не подходят ко мне, всех убивают. 나와 우리 민족이 이익만 되면 사람을 죽이든지 말든지 막 한다니까. 이거 보통 문제 아닙니다, 이거. И убивают только ради своего народа, не жалея никого. Это проблема большая. 이게 흑암이 장악한 세상이에요. И этот мир, который тьма охватила, 거기에다가 완전 우상, и еще идолопоклонство. 완전 흑암 문화가 완전 세상을 확 잡았어요. И тьма культуры полностью захватила этот мир. 여러분 우상 흑암 문화가 어떤 문화입니까? А культура тьмы, она какая? 무조건 눈에 보이는 이익만 되면 하는 거예요, 이게. Они делают, если им это приносит пользу, они занимаются. 이게 영원히 이 시대에 어떤 사람을 살리고 어떻게 생명을 보존하는가 거의 관심 없습니다. И у них нет интереса, как в этой эпохе спасать людей. 그 무당들 얘기하는 게 전부 다 당장 내 욕망 해결해 주겠다고 하는 게 다 그 점쟁이들이 하는 얘기하는 게
흑암 문화의 핵심은 철저하게 육신적인 것과 관련돼 있어요. А шаманы и гадалки, они в основном говорят о том, чтобы разрешить какие-то свои амбиции, исполнить. Это и есть культура тьмы. 거기에 잡혀버리면 6가지 영적 문제 계속 옵니다. А если захватиться в это место, то 6 проблем будут постоянно 왜 приходить. 사람이 우울증 걸리는지 아세요? Знаете ли, почему человек попадает в депрессию? 막 갖고 싶은 거 안 되니까 그냥 답답해서 우울증 걸리고 막 Попадает в депрессию, потому что он не получает то, что он хотел. 환청이 오고 И он начинает что-то видеть. 막 그냥 공황장애 오고 И приходит такая болезнь, 그게 боязнь. 본질적으로 나라는 것과 육신적인 것에서 다 출발하는 거예요, 전부 다. А все это исходит с самого начала, с самого себя. 다윗을 보세요. Посмотрите на Давида. 아무것도 없는데 나는 부족함이 없대요. Он сказал, у меня ничего нету, но я ни в чем не нуждаюсь. 바울 보세요. Посмотрите на Павла. 감옥에 있는데 난 기쁘고 또한 기쁘대요. Находясь в темнице, он сказал, я рад и еще раз рад. 그렇게 돼야 됩니다. Нужно так же. 그 사람이 그런 언약을 잡은 사람이 세상을 바꾸는 거예요. И этот человек, который хватился за такой завет, изменит этот мир. 여러분 잘 보세요. 막 성공 달리는 사람이 똑똑한 것 같지만 그런 사람이 세상을 다 불안하게 만드는 거예요. Посмотрите хорошо на тех людей, которые добились успеха. Вроде бы они умные, но это не так. 자기는 좀 바보 같은데 누군가를 살리고 누군가를 도와주고 누군가 격려해주고 그 사람이 세상을 바꾸는 거예요. Изменит этот мир только тот человек, который спасает людей, даже если он где-то недостаточен. 빨리 거기서 빠져나와야 됩니다. И нужно побыстрее выйти из этого. 그게 하나님이 우리에게 준 축복이에요. И это благословение, которое Бог нам дал. 그래서 어디에 집중해야 되죠? И куда мы должны сконцентрироваться? 138입니다. Это 1.38. 오직 그리스도 하나님 나라 성령의 역사 여기에 집중해야 돼요. Мы должны сконцентрироваться только Христос, только Божье Царство и только действие Святого Духа. 여기에 관심 없으면 유 목사님이 얘기했어요. 그건 짐승이라고. А если у вас нет интереса к этому, пастор Иосиф сказал, что это подобно животному. 저기 그 태조선 가다 보면 이렇게 써 있어. 사람이 사람다워야 사람이지. 그런 거 쓰여 있어요. И в нашем городе где-то в горах написано, что человек человеком становится, когда он живет жизнью. 뭐가 사람이 사람다워야 되죠? Какой человек должен быть подобен человеку? 138 모르면 절대 인간답게 살 수 없어요. Но если не знает благословение 1.38, он не может так жить. 그리스도 정확히 이해돼야 돼요. Нужно конкретно понимать о Христе. 하나님 나라를 위해 살아야 돼요. Нужно жить ради Божьего Царства. 보호자로부터 오는 성령의 능력으로 살아야 합니다. Нужно жить тем благословением Небесного престола, которое нам приходит. 그래서 우리가 뭘 체험해야 되겠어요? И что мы должны испытать? 하나님 주신 이것에 제한적으로 집중해야 되는 거예요. И Господь говорит, что нам нужна ограниченная концентрация. 이것을 여러분이 선택해서 집중하시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы сами выбрали время и смогли сконцентрироваться. 이걸 우리가 원리스 되어서 집중하는 거예요. И также мы должны в единстве сконцентрироваться. 참 감사한 거는 이 복음을 통하는 사람 만나면 그냥 평안하고 행복해요. И я благодарна, что если встречаюсь с людьми, с которыми у меня есть взаимопонимание Евангелия, я очень счастлив и рад. 복음 안 통하는 사람 만나면요 답답합니다. А человек, который нет взаимообщения с Евангелием, очень тяжело на душе. 무슨 뭐 가슴에 뭐 그냥 저기 찰떡 먹어가지고 얹힌 것처럼 답답합니다 아주. И настолько в душе мне душно, что тяжело. 근데 복음 통하면요 뭔 말을 해도 편안하고 행복해요. А с человеком, с которым у нас есть общение, взаимопонимание в Евангелии, мне очень 그리고 спокойно с ним 복음 разговаривать. 통한 사람 특징이 뭔지 아세요? 잔머리를 굴릴 이유가 없어요. И особенность таких людей, им не нужно что-то в голове придумывать. 아 복음 안 통하면요 머리 많이 써야 돼요. А если Евангелие не будет взаимопонимания, то нужно хорошо думать всегда. 요 말하면 삐질까, 저 말하면 오해할까, 이 말하면 관계가 안 좋아질까. 신경 엄청 써야 됩니다. 이 복음만 통한 사람 만나면. И человеку, у которого нет взаимопонимания в Евангелии, нужно всегда смотреть на него, обидится ли 근데 он, 복음 если я 통하는 то скажу. 사람은요, 무슨 말을 해도 문제가 안 돼요. А человек, который взаимообщение есть его в Евангелии, что бы ему ни говорил, он 아니 все 뭐 понимает. 얘기하다 좀 실수할 수도 있고, 뭐 복음인데 뭐 그게 아유 뭐 괜찮아 뭐 이게 얼마나 편한지 몰라요. 그게. И я не знаю, насколько это спокойно, когда есть взаимообщение. 불신자는요, 좀 실수해도 술 한잔 먹고 또 풀면 푸는데 우리는 맨정신에 하니까 더 풀리지도 않아요. 이 복음 모르면. И неверующие, у них проблема, они все это разрешают через алкоголь, но мы же, верующие, не пьем, и нам еще тяжелее 그러니까 это разрешить. 기독교인이 복음 모르는 데다가 한번 서로 꼬이잖아. 이건 실타래처럼 풀리지가 않아요. 이건 더 문제가 되지. А если христиане между собой будет конфликт, будет еще хуже это все разрешить, если не будет взаимопонимания с 그래서 Евангелием. 새술에 취해야 됩니다. И поэтому человек, получается, нужно 성령 опьянеть. 충만해야 돼요. И нужно всегда быть 진짜 복음을 преисполненным Святым 행복해야 돼요. Духом. И нужно всегда быть счастливым с 그래야 Евангелием. 아무것도 문제가 안 돼요. И только тогда ничто не станет проблемой. 제가 오늘 오전에 얘기했잖아요. 사람 다
거기서 거기라고. Я утром говорил, что каждый человек, они все вышли из одного. 이 말을 하든 저 말을 하든 다 거기서 거기입니다. И что бы ни говорим, все приводит к одному. 이 말했다고 이 사람 훌륭하고 저 말했다고 저 사람 이상하고 그게 아니고 다 비슷한 거예요. Не то, что один человек странный, один человек такой, все одинаковые. 다 하나님의 은혜가 필요하고 주의 은혜면 아무 문제 안 돼요. И все люди, которые нуждаются в Божьей благодати. 그게 복음 가진 사람이 갖는 눈이에요. И это зрение человека, который имеет 근데 Евангелие. 복음 안 가진 사람은요 하나하나 다 따집니다. 따지는 거 좋아해요. А человек, который не имеет Евангелия, ему нравится всегда упрекать кого-то и осуждать его. 하여튼 이 여러분 복음 외에는 다 양보하세요. Кроме Евангелия, я желаю, чтобы вы все смогли уступать. 복음만 따지세요. И говорите только об Евангелии. 이게 섞인 복음인가, 틀린 복음인가, 다른 복음인가, 이건 따져야 돼요. Вы должны всегда помните говорить, смешанное ли Евангелие, неправильное ли Евангелие, или 근데 이게- утерянное ли Евангелие. 원색 복이고 완전 복음이네. 그러면 나머지는 아무 문제 안 됩니다. Но если у вас будет правильное Евангелие, то ничто не станет проблемой. 자, 그러면 우리에게 하나님이 정복자의 응답을 주십니다. И после этого Бог нам дает ответ завоевателя. 하나님은 우리가 완벽한 답을 가졌기 때문에 다 양보해도 절대 망하지 않아요. И так как мы имеем абсолютный ответ от Бога, даже если у нас все в жизни разрушилось, но это ничего страшного. 우리가 알고 있듯이요. 요셉 보세요. 다 양보했어요. 아무 문제 안 돼요. И посмотрите на Иосифа в его жизни. Он все уступил, но ничто не стало проблемой. 왜냐하면 그리스도 피제사면 모든 걸 다 끝내기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что через кровь жертвоприношения Христа все разрешилось. 이 비밀을 알았던 사람이 렘넌트 7명 아닙니까? И 7 библейских ремнантов, которые знали эту тайну. 그래서 초대교회 마가다락방에 모였던 사람들 바로 그들이 그 답을 알았던 사람들이에요. И верующие ранней церкви, которые собрались на горнице Марка, это те люди, которые знали этот ответ. 저와 여러분이 뭘 붙잡아야 되냐? 진짜 오직 그리스도 하나님 나라 성령의 역사 이것만 잡으면 됩니다. И я и вы должны хватиться только за Христа, за Божие Царство и за действие Святого Духа. 그러면서 사람 소리를 참고하세요. И просто берите в заметку слова, которые вам говорят. 쉽게 말하면 사람 소리를 안 들을 때 기적이 일어납니다. Когда вы просто не слушаете то, что вам говорят, происходит будет чудеса. 하나님의 음성에 집중하세요. Сконцентрируйтесь на Божьем 이게 голосе. 우리가 세상을 살아가는 최고의 방법입니다. И это наилучший способ прожить эту жизнь. 자, 그래서 여러분이 하나님의 음성을 듣는 최고의 현장이 어디예요? 예배입니다. 예배. Наилучшее место действия слушать Божье Слово – это здесь, богослужение. 그래서 예배에 와서 잠을 자든 누워 있든 상관없어요. 예배의 말씀 속에 있으면 우리의 인생은 되어질 수밖에 없습니다. Даже если, придя в это богослужение, вы будете дремать или зевать, ничего страшного, потому что Божье Слово есть. 담임 목사의 가장 큰 걱정, 예배 때 안 보이는 분이에요. Я всегда переживаю именно за тех людей, которые не показываются на 예배 때 안 глаза. 보이면은 정말 이제 마음이 답답해지는 거예요. 왜? 걱정되는 거예요. 왜? 분명히 이게 잘못하면 시달릴 수 있다는 것을 알기 때문에 그렇습니다. И когда во время богослужения я не вижу одного даже верующего, я начинаю переживать за него. 우리는 시대를 살릴 사람들이에요. Мы люди, которые будем оживотворять эту эпоху. 이번 한 주간에도 말씀 속에서 승리하는 여러분 되길 주 이름으로 축원합니다. Меня Господа желаю благословляю, чтобы на этой неделе вы преуспевали в Божьем Слове. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀으로 우리가 새 힘을 얻게 하여 주시고 Дай нам через сегодняшнее послание получить новые силы. 세계 복음화의 놀라운 언약의 여정 속에서 날마다 승리하는 전도자의 삶을 살게 하옵소서. И дай находиться в жизни благовестника, который будет совершать всемирную 예수 мира. 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. В имя Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.